Так. Блин, домашку еще делать и делать. О, всем привет. Мне так страшно, если честно. Здесь какие-то у меня по дому звуки. То пол скрипит, а я сижу на стуле, который... О, как скрипит. А пол у нас скрипит. Слышите? Такой маленький звук, а я его очень хорошо слышу. И он где-то либо на втором, либо на первом этаже. Я, в общем, пошла проверять. Ой, божечки, так не хочется. Я уже набрала телефон полиции. Осталось только нажать, и все. И будет вызов. Божечки, надо проверять эти. Это тоже сейчас на дома. Я одна совсем дома. Я в туалет однозначно не пойду. Я там была. Я какала. Не ржите с меня. Мне так страшно, если честно. Я в туалет не пойду. Мне кажется, что там где-то привидение. Боже, и еще тут видно из окна дорогу. Возле дороги что угодно случиться может. О, боже. О, господи. Короче, я в туалет однозначно не пойду. А почему? Потому что там, мне кажется, что в туалете в лампочке малюсенькая камера. Мне так страшно, боже мой. Ладно, будем молиться, что никакой камеры у нас дома нет. И видеозаписи. Божечки, мне казалось, что в спальне кто-то спит. Здесь никого. Боже мой, а если это из шкафа? Ай, божечки. Ладно, надо проверять. Так. Вроде бы ничего страшного. Ой, так не хочется открывать этот шкаф. Здесь, по крайней мере, чисто. Вот. Мамин шкаф. Я открыла. Здесь, по крайней мере, все безопасно. Божечки, сейчас как до меня что-нибудь выпрыгнет. Ой, хорошо, что не 1 апреля. Так, здесь тоже безопасно. Так, можно закрывать. Мне остался только папин шкаф, который самый страшный. Божечки, а если из него сейчас что-то выпрыгнет? Не должно вообще выпрыгнуть, туда ничего не помещается, как в мамин. Ой, божечки, мне страшно. По крайней мере, на меня ничего не выпало. Не выпало, не выпрыгнуло. Тут карточки какие-то. Так. Ага. Это игровая карточка. Это Зонтан. Вот это парк. Это еще какая-то карточка. Это бамбу. Здесь таблетки всякие. О, боже. Он самый страшный. Здесь легко отравиться можно. Ладно. В спальне я увидела, что ничего такого. А вдруг сейчас что-то в тумбочке? О, боже. Нет, я тумбочку не хочу проверять. Занято, негде прятаться. Там еще. Ладно. По крайней мере, 1 этаж. Я быстро пойду проверять. Потому что у меня сил больше нет. Никого совсем нет дома. Папа приехал. Все, с папой все наладится. Божечки. Там еще дядя Слава.
с дядей Славой вообще круть. В общем, это был самый страшный ролик, когда я так испугалась. Всем пока, ребята. Не забудьте поставить лайки, если вам было страшно, как и мне. Кстати, а ты подписан на мой канал? Нет? Подпишись. Я подожду. Подписался? Если да, то молодец. Ставь еще лайки. Лайки, лайки, лайки. А если мы наберем 1000 лайков и 100 подписчиков, и, кстати, не забывайте, что лайки — это символ новых видео. Всем пока.